Всем привет, Вика, няня, Деда. Всем привет! Сегодня с Петей мы будем угадывать животных. Да. Петя, каких ты знаешь животных? Не-не-не, ты мне расскажи сначала. Просто каких ты знаешь животных? Кися. Кисю. Петя знает кисю. Собака. Собака, умничка. Лошадка. Лошадка. Отлично. Ну вот сейчас Тигра. тигра знаешь. Ну все, молодец. Значит, сейчас ты всех угадаешь. Да. Вот тебе кисточка. Ну что, приступай. Так. Так, аккуратненько. Кто это? Это она у нас собачка. Лицо. Так, дальше. Открываем следующий. Кто ж там такой? Это жук. Это жук. Молодец, Петя. Это дия. А ну-ка давай посмотрим, кто-то. Кто-то полосатый. Это дия. Тигр, правильно, это тигр. Вот он у нас какой красивый. Рычит, правильно. Кася. Давай. Какая тебе больше нравится картина? Киси. Давай эту открывать. Знаешь, кто это? Не знаешь, наверное. Это волк. Вот. Серый волк, страшный волк. Кто это? Это кисточка у тебя в руках. Давай, разметай конфетти и отгадывай следующую картинку. Итак, тянись, давай. Тянись, Петенька, тянись. Вот ты начал уже картинку. Давай, старайся, давай поможем тебе. Вот. Ой, кто это такой хорошенький? Смотри, кто это? Узнаешь? Киси. Ну, конфетти тут кругом конфетти. А это кто такой? Киси. Так, Петя не узнает. Раз говорит, что конфетти, значит не узнает. А это хомячок. Маленький, хорошенький хомячок. Петя еще не видел хомячков, да? Так, ну что ж, давай тогда следующую картинку открывать. Ой, кто-то колючий. Кто-то колючий. Да. Кто это? Я не знаю. Честно признался, это ежик. Сёрки. Ежик. Какая-то Да, такой колючий. колючий. Надо потрогать. Надо потрогать, да. Киси. Конфетти. Пете нравится конфетти. Ну что ж, давай открывать следующую зверюшку. Кто там спрятался за конфетти? Давай. Ой, почти открыл. Ну, хвостик видно. Ну-ка. Ой, кто это? Это лиляка. Лошадка, правильно. Чудесно. Салют, победа, Петя угадал лошадку. Ну что ж, Петя, осталось еще две картинки. Да. Да. Давай пяхим. Давай. Ой, кто-то мохнатый там. Кто-то мохнатый и усатый. Кто это? Ой, наверное, Петя не знает, кто это. Не знаешь, Петя, кто это? Да. Да, это енот. Он такой же хорошенький, как и котятки. Такой же добрый, хороший. У тебя осталась одна картинка. Салют. Салют! Ну-ка скорее открывай, смотри, кто это? Салют. Ну такого ты не знаешь, наверное, птицу такую грозную. Но кушать любишь. Петенька, это индюк. Видишь, какой большой индюк. Так, Петя сегодня отгадал всех животных, которых он знал. Не угадал только самых таких вот, с которыми еще не совсем не знаком. Да, сам себе салют делает. Молодец. Петя, за то, что ты такой славный мальчик и знаешь много животных, я тебе дарю шоколадную монетку. Угощайся. Ставьте лайк.
Всем пока.